Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма Гаряча лінія в студії Катерина Тригубова. І я рада вітати нашого гостя Євген Андрійович Присяженко, головний фахівець управління персоналу, головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. України в Миколаївській області полковник у відставці. Вітаю вас в нашій студії Євгене Андрійовичу. І тема нашої розмови сьогодні вступна кампанія до відомчих вищих навчальних закладів. Тобто, простіше кажуть, чи де можна навчитися бути справжнім рятівником і потім вже працювати, плідно працювати у Державній службі надзвичайних ситуацій? Вені Андрійович, да. в принципі, кожен чоловік знає, що существует У нас раньше было МЧС, да, Министерство чрезвычайных ситуаций, сейчас Главное государственные. управление Государственной службы надзвучайных ситуаций. И там работают люди, которых призвание, скажем так, да, приходить на помощь в трудных ситуациях. Это либо спасатели, либо еще вот некоторые знают, что пожарная охрана тоже входит в состав этой службы. И все. Но специальности, по которым работают люди в государственной службе гораздо больше. Давайте начнем с того, что вы расскажете нам всем о том, какие именно специальности нужны государственной службе и по которым можно там работать. Я останавливаюсь на том, что наши ведомственные учебные заведения, которые располагаются как Львовский государственный университет, безопасности жизнедеятельности в городе Львове, Национальный университет гражданской защиты, город Харьков, Черкасский институт пожарной безопасности имени героев Чернобыля в Черкасах, Винницкое высшее профессиональное училище при Львовском государственном университете и при Винницком училище есть лицей. Ну, немного различная подготовка специалистов в этих учебных заведениях. Я скажу, что от университетов и институтов это Винницкое училище отличается подготовкой. Ну, естественно, что лицей. Я думаю, что телезрители неоднократно слышали и звонят, интересуются этим вопросом. Это уже Идут туда девятиклассники, всего лишь 9 классов. Все остальные наши вузы ведомственные, естественно, что мы работаем с абитуриентами или кандидатами, которых отбираем на учебу, это только с полным средним образованием, а это на сегодняшний день люди, которые окончили 11 классов наших школ в таком плане. А какие специальности? Потому что очень их много. Правильно, у вас работают и психологи, и люди как и водолазы есть, и они тоже относятся к вашей службе. По специальностям да, я специальности? скажу, что в вузах различные, начиная с пожарной безопасности, гражданская защита, химические технологии, охрана труда, экология, наукового средовища, противопожарная защита объектов, радиационная и химическая разведка. Поэтому немного увеличилось, естественно, количество специальностей, которые дают вузы. Я остановлюсь, что лет 7-8 назад, то у нас только была специальность пожарная безопасность. Угу. И люди работали, оканчивая, получая дипломы бакалавра или специалиста практически на разных должностях, но э, знаний теоретических как таковых может быть и не было. То сейчас такое вот разнообразие, вот я в частности не сказал управление информационной безопасности, то есть насколько расширена сейчас компьютерная сеть, да везде, что в вузах, что в наших подразделениях, поэтому нужны и такие специалисты. И у нас на сегодняшний день специалистов уже человек 6-7 вот пришло которые в этой области трудятся ну нам не позволяет в последние годы пополнять наши ряды то, что мы не можем с гражданских вузов, вроде бы и родственная какая-то специальность, но ну, естественно, что есть и ведомственные учебные заведения, и государственная служба Украины требует, чтобы специалисты только после окончания наших ведомственных учебных заведений э, назначались на должности начальствующего состава, то есть, чтобы замещались все должности. Если бы возможно было с гражданских вузов, может быть бы нас там не было какого-то не комплекта там который на сегодняшний день существует и сотрудники каждый же собой представляет все думают о том что вас служил, как положено, где-то и раньше, может быть, на пенсию уйти. Но в данном случае такое ограничение. Поэтому мы пытаемся проводить профориентационную работу. Вот начиная, заканчивается компания в августе месяце и уже в сентябре месяце на следующий год. Вот так и сегодня мы уже да, в, ноябре, бы, на, да, в ноябре месяце месяц, да. на 15 год проводим профориентационную работу. Это не только у городе Николаеве, а во всех районах. Все наши начальники подразделений, заместители. У них существует определенная разнарядка для района и тому подобное. Они встречаются с школьниками, уже выпускниками будут 2015 года. Вот. И, естественно, с родителями и выпускниками школы говорят о том, что необходимо идти в наше учебное заведение, получить специальность и прийти на службу в тот же Николаевский гарнизон, откуда они пойдут учиться. Вот, поэтому сегодня мы встречаемся в студии и хотелось бы кратко хотя бы вот довести ту информацию, чтобы не пугались люди, а шли в наши учебные заведения. Потому что не только юристы нужны там или другие специальности, а нужны и спасатели. В том числе у нас есть и пиротехники, есть и водолазы, то есть разные, и сами спасатели, да, и пожарные, и тому подобное. Поэтому функций возложено на сегодняшний день на государственную службу, и в том числе на главное управление э, чрезвычайных ситуаций Николаевского очень много. В том числе и вот даже в последнее время уже то, что связано с... Э, ну, с событиями на Востоке, то, естественно, поступают сюда люди, обращаются переселенцы. Да, и практически главное управление МЧС активно в этом участвует, то есть помощь оказывает в устройстве этих людей, потому что это наши люди и необходимо с человеческой стороны относиться. Поэтому да, вот, вот такая конечно, вот ситуация. Конечно, еще да. лучше всего да, посмотреть, увидеть да. э, своими глазами. И у нас есть видеоматериал о Черкасском институте пожарной безопасности. Давайте посмотрим, потом продолжим наш разговор. Пожалуйста. Сьогодні професія рятувальника одна з найнеобхідніших у світі. Безпека держави багато в чому залежить від фахівців Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України пропонує якісну освіту для тих, хто вирішив присвятити своє життя служінню народу. Навчальний заклад враховує світові досягнення та нові передові технології в профілактиці надзвичайних ситуацій, рятуванні людей та матеріальних цінностей. В інституті працює майже 160 викладачів, які навчають і виховують більше 2000 курсантів, студентів та слухачів. До науково-педагогічного складу входять 14 докторів і професорів, 91 кандидат наук. Наш колектив працює для реалізації вашого майбутнього. Ми є одним з найкращих навчальних закладів України. Сьогодні плідно розвивається співробітництво з навчальними закладами Польщі, Росії, Білорусі, Казахстану, Болгарії, Німеччини та Азербайджану. Програма підготовки фахівців для оперативно-рятувальної служби має високий якісний рівень і схвалена Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Ми постійно слідкуємо за останніми змінами у створенні виробництві та використанні нового обладнання для ліквідації надзвичайних ситуацій. В навчальному процесі враховуємо побажання викладачів та вихованців, готуємо за напрямами та спеціальностями: пожежна безпека, цивільний захист, психологія, охорона праці, екологія, охорона навколишнього природного середовища та збалансоване природокористування. Спеціалістів освітньо-кваліфікаційних рівнів: бакалавр, спеціаліст та магістр на денній і заочній формах навчання на чотирьох факультетах оперативно-рятувальних сил. Пожежної безпеки, цивільного захисту та управління, техногенної безпеки та охорони праці, як за державним замовленням, так і на платних засадах. Для абітурієнтів організовано курси до вузівської підготовки. Ми надаємо освітні послуги з перепідготовки та підвищення кваліфікації керівних кадрів у галузі знань цивільна безпека та з підготовки іноземних громадян. Використовуючи нове програмне забезпечення, вихованці мають змогу моделювати надзвичайні ситуації різного характеру, спрямовані на попередження і ліквідацію надзвичайних ситуацій. Завітайте до нас на сайт. Тут ви зможете знайти всю необхідну інформацію щодо вступу, нашу героїчну історію, спортивні та наукові досягнення. В інституті формується спільнота молодих прогресивних людей, які здатні зробити наше життя безпечним. В процесі навчання вихованці інституту отримують незалежну оцінку своїх досягнень, вивчають надбання та досвід людей, що досягли високих результатів у професійній діяльності. Після закінчення навчання випускники отримують диплом про вищу освіту встановленого державного зразка та мають гарантоване працевлаштування у підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Випускники Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля відповідально ставляться до своєї роботи та постійно працюють над підвищенням свого професійного рівня. Я навчаюсь на факультеті пожежної безпеки. Тут ми використовуємо новітні технології та методи інтерактивного навчання. Під час навчання на факультеті цивільного захисту і управління я вивчаю функції процесу управління в органах і підрозділах цивільного захисту. Я навчаюсь на факультеті техногенної безпеки та охорони праці. Всім, хто хоче отримати сучасну освіту, раджу вступати до Черкаського інституту пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля. Тому що професійні і соціальні навички, здобуті тут, допомагають розвиватися, йти в ногу з часом і здобути успішну кар'єру. На факультеті оперативно-рятувальних сил акцентується увага на практичній підготовці. Яка разом з теоретичною створює основу для діяльності майбутніх рятувальників. Я пишаюсь вибором свого сина. Його життєва позиція рятувати людей. Він став відповідальним та дисциплінованим. Випускник, крім професійних знань, також отримує посвідчення водія категорії Б та навички надання першої невідкладної медичної допомоги потерпілим у разі виникнення надзвичайної ситуації. За 40 років навчальний заклад має багатий досвід у сфері цивільного захисту. Пусть да. так. Мы побачили очень широкий спектр специальностей, за якими можно навчатися у Черкасском института пожарной безопасности. Ювина Андреича. Да. Какие у нас у вас не да, требования к абитуриентам, потому что учиться сложно, нужно быть человеком с достаточно большим количеством, скажем так, даже не побоюсь этого слова, талантов. Ну, сказать, талантов, я прежде всего... Способности, всем, да, ладно, спос, спос, сделаем меньше. Да, Чуть-чуть уменьшим способности. Так. Вы знаете, что уже на протяжении 6-7 лет ввели внешне независимое тестирование. Если раньше человек приезжал в ВУЗ и, как говорится, писал диктант, сдавал математику, физику, писал на месте, то сейчас он уже едет, как говорится, да, с готовыми документами сдал здесь экзамен по украинской мове литературе, по математике, по физике, по химии. И едет с готовыми материалами. Но в наших вузах это немного знает о том, что помимо еще того, что человек должен сдать предметы успешно, у нас же есть еще по физической подготовке экзамен. Это такой же экзамен, как и он привез сертификат по математике, физике, чтобы понятно было. А входят в эти нормативы три норматива э, – бег 100 метров, бег 1000 метров и подтягивание для мужчин или мальчиков и отжимание от пола для девочек. Вот. Ну, прохождение психофизиологического тестирования в ВУЗе. И самое, можно сказать, главное – это медицинское показание, То есть… Я возвращаюсь, что в период оформления, прохождения, изучения кандидата, он трижды проходит медицинскую комиссию. Ну, вы сами можете догадаться, что это сделано для того, чтобы меньше было фальсификаций. И это служба прежде всего, а идти больной человек, который с хроническими какими-то заболеваниями на службу, вы сами понимаете, нет смысла. И потом проблемы возникают как в одной стороне, так и у другой стороны. Поэтому, естественно, что успешно сдавшие, вы задали вопрос, кто может идти, успешно сдавшие внешнее независимое тестирование, которое в школе уже проводится, запись проводится, и они знают, какой вуз хотят идти. Ну, естественно, те предметы и запись идет. Но у нас... И я всем говорю, что у нас техническая служба, поэтому, естественно, основными, основными предметами являются это украинская мова, литература, это математика. Он был профильным предметом почти в 99% в этом году хотят профильный предмет, чтобы не было. То есть минимум 124 балла по всем предметам. Это физика, химия. Ну и на некоторых факультетах, таких как психология, химические технологии там превалирует предмет как химия в таком. Поэтому в зависимости, как человек знает, и он уже говорит, нет, у меня, допустим, физика не на должном уровне, а по химии лучше. Он говорит, я тогда иду на специальность химические технологии в таком плане. Вот. Ну, я возвращаюсь к тому, что сказал, что в медицинском плане должен человек быть Здоров и председатель окружной военно-врачебной комиссии должен дать заключение, что он годен поступлению в конкретный ВУЗ. Лишь только после этого э, готовятся все документы на кандидата, и мы в определенный срок, а это 15 июня, июля, все эти учетные материалы, все, что человек прошел, должны отослать эти личные дела на ВУЗы, на приемные комиссии, где рассматривается каждый персонально, если личное дело на кандидата послу без замечаний, без нарушений требований приказа Державной государственной службы Украины, э, он персонально вызывается на вступительные экзамены. Вступительные экзамены, э, уже коль я коснулся этого вопроса, они Проводится в наших вузах с 22-23 июля. Это институты и университеты. Винницкое училище, то, что я касался ранее этого вопроса, там на две недели позже. Вот. То есть, 3, 4, 5 августа, в связи с тем, если кто-то по конкурсу не проходит в университет или в институт, он может переформировать, то есть, учебное заведение, личное дело, пересылает на Винницу, и он участвует конкурсы в Винницком училище. То есть кандидаты, чтобы их не терять, и таких довольно много. По Время еще есть, да. а где уже сейчас можно получить информацию и для того, чтобы подумать над тем, куда бы поступить из этого перечня высших учебных заведений, которые Но есть. Ну информацию в можно получить. Да. Прежде всего, мы не только в области или в областном управлении находимся. Здесь на Володарского один город Николаев. В каждом районе. Есть наше подразделение каждый район, поэтому кандидаты, которые изъявили желание, желают и еще может быть и информации не получали определенной, могут обратиться в один из в один из районов вот области. И позвонить они еще могут, да? Да, и, да телефоны, есть скажите, телефоны. Но ну, если тому. в общем по районам брать, то 101 mm -hmm. и выйдут на эту службу. У нас адрес наш, город Николаев, улица Володарского, 1, главное управление государственной службы по чрезвычайным ситуациям города Николаева. Телефон 49 или 0512, код 490631. Это отдел кадра управления персоналом. Поэтому мы готовы вам все объяснить, рассказать. Ну и я, коль здесь присутствую, я покажу просто что мы нашим подразделениям раздавали по проф-ориентационной работе вот такие третий формат да третий mm -hmm. формат вот э, листовки или как можно сказать назвать вот где вы можете общую информацию прочитать а уже детально естественно я еще раз повторю телефон 490631 если вас это заинтересует вы звоните по телефону, мы вам объясним, куда прибыть и с чем ознакомиться. И вот такая время вот время есть, вот можно такая подумать. Ситуация. А у нас есть еще один видеоматериал. Теперь уже о Львовском государственном университете безопасности жизнедеятельности. Давайте посмотрим и продолжим наш разговор. Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Це провідний вищий навчальний заклад України, який визнали в Європі. Університет готує фахівців у галузі охорони праці інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності це сучасна навчально-наукова база, європейська якість освіти, стажування за кордоном, широкі можливості для самореалізації, а головне гарантована державою робота. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Посмотрели мы рекламный ролик, и вот там прозвучало, да, о том, что гарантированная государством работа. Это да. прекрасно. Но вот пока ребенок уже взрослый человек, да молодой человек учится, какие гарантии, как он учится, какие условия у него во время обучения, что он может, чего он не может, какая стипендия и какой диплом получает и что можно делать дальше? Сразу идти работать или, может быть, продолжить там научную деятельность, но ну, по вашему профилю? Ну, наши вузы, да, мы отбираем и с каждым абитуриентом работаем и говорим вначале, что он идет обучаться 4 года, чтобы получить осветительный квалификационный уровень бакалавра в наших вузах также распространен вопрос о том, что если есть желание самого курсанта, и вуз достаточно обладает вакансией да, на госбюджет, то по согласованию курсант не уходит с учебы, с диплома бакалавра, продолжает на дневном отделении обучаться еще год и уже выходит специалистом. То есть мы ежегодно пополняемся и бакалаврами, и специалистами. В этом проблем нет. С Винского училища выходят младшие специалисты. Вот там мы назначаем командирами отделения, тем же спасателями. А вот Что? после Винницкого училища можно идти дальше, да, в любой из после да, У вами нас вузов. таких сотрудников уже, которые окончили Винницу, до 15 человек никто не остановился на этому образовании. И заочная форма тоже мы присутствует. И, заочная, можно да, работать да, и то учиться, у нас заочное и дневное здесь mm -hmm. вообще никаких проблем нет уже обращаются с рапортами сотрудники. В этом же году они пришли, окончили, получили диплом бакалавра. В этом же году, в, сентя... в июле, назначается на должности. А в сентябре месяце мы готовим уже личные дела сокращенные для того, чтобы их послать. Вот еще на год, если специалиста, да, или с младшего специалиста свинится на бакалавра два года заочно. И они обучаются, получают образование, естественно, в резерве состоят. И мы дальше используем человека на вышестоящие должности, чтобы назначить и с должности начальника караула, заместителем начальника части, заместителем начальником части. То есть разнообразие должностей большое, было бы желание, как говорится, у человека и работать в этом направлении, отдавать и плоды той ту теоретическую подготовку, которую он получил в ВУЗе, чтобы профессионально применить уже в гарнизоне Николаевской области. А условия, в которых ребята живут, не каждый... Человек, который поступает, да, он из самого Львова, или из Черкас, да. или из другого какого-то города, где непосредственно находится высшее учебное заведение, а как с общежитиями, какие условия, кому они предоставляются, на какой срок, допустим, и что нужно для того, чтобы хватает ли, допустим, вот всем жильям? Ну, я, чтобы было более понятнее и ну, немного отступлю от того, что сразу а вообще я просто mm -hmm. скажу, что мы ведем отбор и подразделение абитуриентов, кандидатов на дневное отделение за счет государственного бюджета. Что это представляет собой? Это, естественно, У нас одна минута, я да, прошу одну, прощения. Да, просто да. Значит, это а, бесплатное обучение, это проживание казарменное или общежитие, это форменное обеспечение форменным обмундированием и гарантированное трудоустройство. То есть каждый человек, окончивший вуз, в обязательном порядке. Нет у нас таких курсантов, которые окончили и им не предоставилось места. Что касается кому предоставляется? Казарменное положение, если зачислен курсантом два года, он в обязательном порядке должен в этой, думаю, курс... да, да? прожить. А ну. дальше, если есть, как говорится, денежные там, средства и тому подобное, могут обращаться с просьбой и... И за пределами вуза. Два года, года, да, в обязательном. Порядке. Пугать это не должно курсанту. Конечно, да, плана. если уже кто-то настроился. Поэтому мы еще раз приглашаем всех в 2015 году э, школьников, которые будут оканчивать, получать полное среднее образование, в наши ведомственное учебное заведение. Спасибо, Евгений Мы ждем. Андреевич. Спасибо, к сожалению, наше время в эфире да. истекло. Спасибо, что были с нами Спасибо. за интересный и полезный Спасибо. разговор. Я дякую вам, шановные друзья, за то, что вы залишаетесь с телеканалом Маколаев. Если вас заинтересовала наша тема, если ваша дитина, ваш ваша близкая людина захочет вступить до вищого навчального закладу, який знаходиться у відомстві Державної служби надзвичайних ситуацій України, будь ласка, і ви захочете отримати більш детальну інформацію про умови вступу і умови навчання. Будь ласка, звертайтеся в телефон відділу кадрів. Управління персоналу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області це 4906 31, 4906 31 Код міста Миколаєва 0512. А я прощаюся з вами до нових зустрічей на телеканалі Миколаїв.